Привет, зайки. Мы вам тоже вкусняшку принесли. Так, лапки надо позабирать у них. Корнисончика вам принесли. Солнышки мои ненаглядные. Да мои бояки-бояки. Бояки-бояки. Сейчас лоточек мы воспомним. Так, мне руку не откусил не то. Я тебе дам, ух. А что это такое? Все, все. Тьма красавица. Ты на кого похожа у меня? А? Завтра там телескопичка пришла, которую я вас буду нянчить. Спокойно, спокуха. Вот, смотри, вкусняшки. Вкусняшки. Завтра мы вас переселим. Сегодня просто уже ночь. А чё ты, дружить идёшь или ругаться? Не надо, зайчик. Они там обгрызли, что надо. Что надо, они обгрызли. Маленькие мои, как я вас хочу переселить скорее. Завтра переедете. Да, малыши мои карандасы. Кусайте. Перепелочки. А корнишоныши есть, наверное, перепелки, не? Ну, короче. Чего? Вы уже дружить собрались? Лоток, можно у вас конфискат сделать? Ой, засранный. Засранный лоточек. Молодцы, зайчик. Спасибо, зайка. Молодцы. Ходят в лоточек, гляньте. Нету там нигде ни нога. Ай, господи. Испугалась. Это, шевелится фигня. Нигде не нагажено. Умницы, золотые детки, золотые солнышки. Все просили вас показать, маме все некогда. А завтра вы к маме поближе переедете. Да, ну все, я вас не тревожу. Мои зайчики, мы с вами подружимся, вы умнички. Ой, а хвост у тебя какой длинный, слушай, как будто правда дикого енота поймали. Не пойму, кто из ху из ху. Ну да ладно. Вроде, вот это вроде Адам. Который светлый. Они один светлый, один темный. Что, зайки? Что, мои холёсие? Те холёсие, ребяточки мои. Ну, ладно, не буду вас. А то мне не нравится этот фонарик. Там освещение будет дома. Короче, завтра мы переселяем и их уже. Сегодня 18 у нас ноября. 19 ноября переедут. Они. Что-то у него глаз один отсвечивает, один нет. А, у тебя все в порядке с глазами? Бельмо какое-то на глазу. На камере не видно, а вот так вживую видно. Ну ладно, все, пойду я. Да, кусайте, пожалуйста, не стесняйтесь. Вот эта девка, походу, светлая, а тот Адам. Может, они вообще две девки? Не, у одного видела пищулику. Что такое? Что такое? Кусай. Все, я ушла. Ага, говорит, не ушла ты. Ой, в комочек спать. Холодно. Ну, вроде тут не холодно, вот сильно.